Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І в наступні хвилини у нас студії народний депутат України Євгеній Мураєв. Пане Євгенію, вітаю вас. Добрий день. Пане Євгенію, перше запитання до вас. Яка мотивація того, що ви вийшли з лав фракції партії регіонів? Тому що зараз, в принципі, партія регіонів переживає такі складні часи, якщо брати і соціологію. И, возможно, следующие дочасні выборы до Верховной Рады, социологи говорят, что партия регионов не проходит, и в этот час вы выходите из фракции. Поясните, почему? Ну, я хочу сказать, что это было давно назревшее, уже, наверное, взвешенное решение. Не могу сказать, что я верю в социологию, я в первую очередь верю в людей, и по-прежнему партия регионов пользуется поддержкой на юго-востоке страны особенно. Я не выходил из партии, я выходил из фракции, потому что был не согласен с той позицией, которую фракция занимает Верховной радио Украины. Я могу сказать, что это нескоропалительное решение. Мы свое неудовольствие, я скажем так, большая группа депутатов неоднократно высказывали на заседаниях фракции еще начиная с 2010 года. Многие были не согласны с той политикой, которая проводилась в государстве, с теми решениями, которые принимались, а самое главное с той позицией, которую мы занимали. Партия в первую очередь это люди, это ее идеология. И мы, как проводники, должны были отстаивать интересы людей, а мажоритарные кандидаты, депутаты, интересы мажоритарных округов в парламенте. Могу сказать, что это было дело чрезвычайно сложно. Нас никто не слышал. И после тех событий известных, которые произошли, очень многие покинули фракцию по, и партию по собственным причинам. Я могу сказать, что костяк основной остался, и мы надеялись на то, что будет некоторое перерождение, что на съезде будет избрано новое руководство, и мы будем занимать очень активную позицию в условиях нахождения в оппозиции. Но, к сожалению, так не произошло. И полицовет, тот, который был избран, не всеми был поддержан. Эта позиция, которую мы заняли в парламенте, для многих была непонятна. Могу конкретизировать. То есть я на сегодня даже не понимаю ту позицию, ту нишу, которую мы занимаем в парламенте. Не высказаны оценки да, ни по Крыму, ни по тем событиям, которые происходят на Юго-Востоке. То есть, по сути, самая большая фракция занимает пассивную позицию и не борется с тем, что происходит в стране. Эти вопросы неоднократно поднимались на фракции, об этом неоднократно говорили многие депутаты, но, к сожалению, это так и не было услышано. Вы, наверное, знаете, и в прессе была информация о том, что была попытка смены руководителя фракции, uh -huh. но она не увенчалась успехом. Поэтому группа активных депутатов, которая не согласна с этой позицией, она вышла uh -huh. на прошлом заседании парламента. И, насколько я знаю, есть еще люди, которые будут выходить. Uh, на сегодня есть конфликты с uh, лидером фракции партии Александром Нефремовым? Я не могу сказать, что это конфликт, но это... Скажем так, разная точка зрения на те процессы, которые происходят. И на ту позицию, которую должны занимать э, депутаты от партии регионов именно в парламенте. Да, но я думаю, вы чули оценку от Александра Ефремова. Он э, не совсем удовлетворен тем чем который сделали 20 народных депутатов. Ну, у каждого человека, в первую очередь, есть свой взгляд на вещи. Но я могу сказать, чем недоволен был я конкретно. То есть я считаю, что не метод покидать парламент, особенно когда э, нынешняя власть, да, нынешнее большинство парламентское прибегает к неперсональному голосованию. То есть, когда мы выходим из парламента, мы даем возможность им протягивать все те законопроекты, которые мы считаем, вредят стране. Поэтому позиция очень пассивная, и она не поддерживается. Достаточно більшої честь ми чули думки від представників парламентської більшості про те, що вони не готові у разі виходу однієї з фракцій з парламентської більшості працювати з представниками фракції партії регіонів, але можливо вони готові співпрацювати із позафракційними народними депутатами на сьогодні. Є возможность входження до парламентской большинства, или подсиление этой большинства, или, возможно, вход на замену одной из политических сил? Чи немає таких вариантов? Я считаю, что вообще вопрос некорректный. На самом деле объединяться в большинство или в меньшинство – это ну, не совсем правильно. Надо объединяться вокруг каких-то идей и вокруг каких-то позиций. На сегодня в стране идет война. И в первую очередь единое, что может объединить весь парламент – это прекращение огня, урегулирования военного конфликта, возвращение мира и, наверное, какого-то стабильного развития Украины. Вот эта идея может объединить и в первую очередь она должна это сделать. Не должно быть оппозиционных депутатов к чему-то, да, к какой-то цели. Я надеюсь, что она будет сформулирована и все начнут наконец-то конструктивно работать. Сегодня чем объединяют общество? Да, это АТО, это предстоящие парламентские выборы, это не те темы, которые могут объединить в Западную и Юго-Восточную Украину. Должна быть нечто более высокое, оно должно быть сформулировано. Вы голосовали за позбавление мандата Олега Царева? Нет. Почему? Потому что я против однобойких подходов. На самом деле сейчас происходят зеркально те же события, которые происходили в декабре и в феврале, но в центральной части Украины, в Киеве, на Западной Украине. И тогда это называлось мирными демонстрациями. Тогда это называлось мирным протестом. Когда такие же события зеркально начали происходить на Юго-Востоке, это начало называться сепаратизмом и терроризмом. Если привлекать Царева к ответственности, то я считаю, что надо привлекать и Кличко, и Тягнебока, и Яценюка, всех тех, кто агитировал захватывать здания административные, всех тех, кто захватывали РОВД, тех, кто разоружал воинские части. Они остались почему-то вне закона, а сейчас определен Царев как крайний депутат, которого надо наказывать. Более того, я считаю, что сейчас работает активная репрессивная машина. Это мне очень напоминает 1937 год. Мы это уже в Украине переживали и в бывшем Советском Союзе. Сейчас идут массовые репрессии со всеми теми, кто имеет отличную точку зрения от властной. Мы видим, как бьют телеканалы, да? мы видим, как бьют сотрудников телеканалов. То есть любое, любое инакомыслие преследуется. И я думаю, что царев это один из таких примеров. Мы слышим да, о массовых амнистиях людей. И я объясню, почему это происходит. Садить политических некуда. В Харькове задержано больше 365 человек, и все они находятся в следственных изоляторах. Поэтому выпускают криминалитет, и туда садят тех, кто не согласен с теми действиями, которые проводит нынешняя власть быть, позбавление мандатов Володимира Олейника и Игоря Калетника, первого вице-спикера и одного из спикеров фракции партии Ревнив. Это так само репрессия? Я считаю, что это безусловно возможно. Мы видели, как лишили мандата Царева. Вернее, мы видели, как разрешили уголовное преследование. Да? На сегодня можно все. На сегодня не существует права в Украине. Попираются все законы. И в принципе... Я думаю, що якщо ці вопросы обсуждаются, то навірно имеют поддержку серед текущего большинства в парламенті. Я за ці законопроекти голосувати не буду. Пане Івені, ми пам'ятаємо, як ви пропонували парламенту принести дату президентських виборів. Вибори відбулися. В зв'язку з тим, що частина Донбасу не голосувала з об'єктивних причин. От як сприймаєте результати цих виборів? Ну, я считаю, что власть должна быть в Украине легитимной. И выборы – это единственный легитимный способ закрепления там, президентской вертикали власти. Но мы видим, что выборы закончились, а война продолжается. Мы видим, что ничего существенно не изменилось. Я почему инициировал перенос парламент, э, президентских выборов на более поздний период? Потому что я считал, что другого выхода нет. Я считал, что в первую очередь власть должна провести референдум. Да, все говорят, что референдум в Крыму незаконный, референдум, который прошел на Донбассе, нелегитимный. Но людям нужно было дать эту возможность, нужно было проголосовать за проведение всеукраинского референдума и один раз поставить точки над «и». И тогда бы это прекратило все военные действия, мирные демонстрации, да? тогда бы было ясно, чего на самом деле хотят люди. Я хотел, чтобы прошел референдум по ключевым вопросам, да, по форме государства, то ли это унитарное, то ли федеративное устройство, по полномочиям парламента, по, по, по полномочиям всем ветвям власти. Нужно было подготовить изменения в Конституцию, внести их, и только после сентября, я предлагал декабрь, выбирать президента по уже четкому, понятному курсу движения страны и по полномочиям каждой из ветвей. Это было логично. Мы на сегодня выбрали президента, но, к сожалению, я пока не вижу, чтобы это изменило как-то ситуацию. Продолжаются военные действия, гибнут люди, а то переходит в активную стадию. Сейчас говорят о введении военного положения. Я думаю, что люди хотят не этого. Люди хотят мира, люди хотят стабильности, люди хотят покоя. На Донбассе идет война, в Харькове, в Одессе, в Николаеве, в Херсоне. Такие же ожидания. Все понимают, что этот нарыв он может лопнуть, пустить недостаток. А ожидания войны, наверное, хуже. От вы разделяете тех людей, ну, которые сегодня активными участниками всех этих процессов на Донбасі на людей, которые представляют громадську думку, и на людей, которые сепаратистами или террористами? Это вы сейчас очень правильно провели линию раздела. Я считаю, что вот сейчас все СМИ наносят огромный вред стабилизации мира в стране, потому что они дают пограничные оценки людям. Там неоднородная масса людей. Там люди, которые стоят на баррикадах, которые воюют по совершенно разным причинам. Часть людей воюют за свои идеалы, часть людей воюют за свой дом. Часть людей верят, что вредоносная фашистская идеология может прийти к ним в дома. Они все ждут прихода бандеровцев. Да, они защищают, защищают свою родину. Они умирают как герои за свои идеалы. А есть люди, которые, конечно, зарабатывают деньги. Мы знаем, да, что есть финансовые спонсоры любых процессов. Как всегда, для кого-то война, для кого-то мать родная. Люди платят, и, естественно, там есть представители разных других стран, потому что есть финансирование. Но это все надо четко разделять. Кроме того, там полностью не функционируют милиции. Знаете, это сейчас начинаются там такие же процессы, которые были характерны для постсоветского пространства в 90-х годах. Киднепинг, вымогательство, забирают машины, грабят. Но это все процессы происходят не на фоне того, что там Народная Демократическая Республика, там Донецкая, Луганская, а потому что там нет власти. Потому что там не функционируют правоохранительные органы и некому пресекать все эти процессы. Безусловно, там є люди, які відстають інтереси. Безусловно, там є знайомники, які воюють за деньги, і там є обычные бандиты, які користуються ситуацією, граблять людей. Чому тоді, от на Луганську і в Луганській області і в Донецькій області не вдається да, ці всі процеси контролювати? А в Харкові, от в вашому рідному, і в Дніпропетровській області, ми бачимо, що влада в принципі контролює і силовиків і правоохоронців, все нормально. но очень многое зависит, во-первых, от менталитета людей. Мы понимаем, что по сути дела, кто сделал Майдан? Три области Западной Украины. Нельзя говорить, что это сделали миллионы людей, да? По сути, постоянно здесь присутствовало 30-50 тысяч человек, которые, в принципе, и активно участвовали в тех беспорядках, жгли дома, захватывали здания, убивали милиционеров, и были мирные люди. На Донбассе, наверное, тоже более радикальные были настроения. Харьков более интеллигентный, более спокойный город, и позиции, которую заняли народные депутаты, позиции, которую занял губернатор на тот момент Докин, э, мэр города Кернес, она была более мирная. Мы понимали, что война это в первую очередь разрешение, ой, разрушение, это гибель мирных людей, это тот урон, который невозможно будет потом компенсировать. Я имею в виду человеческие жизни, разрушенную инфраструктуру. Мы сделали все, чтобы не допустить разворота вот этих военных событий в Харькове. Но я могу сказать, чем больше будет нагнетаться экономическое неудовольствие людей, чем больше будет безработных, тем больше будет расти радикализм в обществе, и, возможно, его не удастся удержать в дальнейшем. Нужно наводить порядок в стране, нужно стабилизировать ситуацию, нужно заниматься экономикой. Но в первую очередь должен быть мир. И люди должны понимать, к чему мы идем. Мы разделены по двум идеологиям, да, часть у нас страны хочет в Европу, часть страны хочет в Россию, поэтому есть какое-то настроение, возможно, сепаратистское или люди хотят локализоваться в каких-то границах. Нужно четко сказать, ребят, мы никуда не идем, пока не решим это на референдуме. Нужно четко сказать, что мы будем унитарным, нейтральным, неблоковым государством, и, возможно, это погасит этот конфликт. Ну и еще одно запитание на завершение нашей разговора. Повертаемся до Верховной Рады. будущего украинского парламента, сел Москвы, конечно. Всі говорять про те, що повну каденцію народні депутати не відпрацюють, але треба шукати варіанти, які можуть бути юридичні підстави, чи може бути в цьому контексті політичне рішення глави держави. Я считаю, що вибори у Верховну Раду не нужны, Не тому, що я сейчас представник представитель там шостого САВСАЗИЛА. Во-первых, седьмого, извините. Во-первых, невозможно организовать выборы в Крыму. Да, если мы считаем Крым еще своей территорией, то этот процесс обязательно надо организовывать. Невозможно будет провести выборы в Донбассе, а это порядка 9 миллионов человек. Это первое. Выбор, который будет сделан, да, он однозначно отделит тех людей, которые проживают на этих территориях. Они абстрагируются от Украины совсем, и мы никогда не вернем назад наше население, наших людей, нашей территории. Второе. Каждые выборы – это популизм. Каждые выборы – это какие-то неординарные действия политиков, громкие заявления, те, которые наносят вред. Нам сейчас нужно наводить порядок в отношениях с Россией в первую очередь, с Европой. Нужно делать все, чтобы… Нужно заниматься экономическим прагматизмом. А когда мы находимся в предвыборной гонке, все политические партии делают громкие заявления и мешают МИДу работать, І встроїть нормальні економічні відносини. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую. Нагадую глядачам, що сьогодні разом з нами був народний депутат, позафракційний Євгеній Бураєв. Залишайтеся з нами. До побачення.